Я хотел бы искренне поблагодарить экспертный совет «Золотого медвежонка» за награду, присужденную продукции нашей компании. Мы уже принимали участие в номинации и заняли не менее почетное для нас второе место. Победа в престижной премии «Золотой медвежонок» служит гарантией качества нашей продукции, повышает доверие и рейтинг среди наших партнеров и в дальнейшем будет позиционировать наш бренд с лучшей стороны.